начинается путаница. Не отвлекайтесь, не отвлекайтесь. Начали рассказывать про меня, так и рассказывайте. Я бежал, я сказал. Алиса не удивилась. Нет, я все-таки удивилась. Как сейчас вспоминаю. Ну тогда... Ах, как это было давно. Тогда мне показалось, что все идет как надо. Но уж когда я достал из жилетного кармана часы... Да-да, именно часы. И именно из жилетного кармана. Представляете? Часы настоящие. Отменные часы со звоном. Часы! Ой-ой-ой, уже опоздал. Боже, как это невоспитанно. Английские кролики терпеть не могут опаздывать. И не только кролики, английские девочки тоже. И английские мальчики. А уж взрослые англичане, они всегда приходят даже раньше времени и сразу начинают очень-очень сердиться, что их заставляют ждать. И когда тот, кого они ждали, приходит вовремя, они его сразу вызывают на дуэль. Ну уж это ты загнул. Впрочем, ой, вызовут меня, вызовут. Убегаю, убегаю, убегаю.